Добрый вечер, уважаемые гости. В моей жизни в 2006 году случилась трагедия. Я по своей осторожности попал под поезд, и три года пришлось меня держать в постели. Благодаря Богу я встал на ноги, полностью восстановился, реанимировался. И миссией Бога мне было дано взять по себя детей инвалидов, с которыми я занимаюсь. В 2009 году мне удалось с помощью хороших людей, с помощью Бога, создать спортивный клуб инвалидов по веку себе. На сегодняшний день очень большую помощь нам оказывает Федор Павлов и его команда. Они нам оплачивают за посещение бассейна, помогают, слушают нас, прислушиваются к нам, и мы очень плотно сотрудничаем и надеемся, что на будущем у нас еще будут усилиться отношения и большая помощь. Пользуясь случаем, хочу сказать, что за небольшой промежуток времени, это на протяжении двух лет, наши детишки начали усиленно заниматься спортом. Было немножко сложновато в отношении родителей, некоторые родители соглашались отдавать, некоторые замыкали в себе. Но я надеюсь, что это только начало наших достижений. И вот уже хочу даже четко сказать по факту, что уже есть достижения среди этих детишек, которые находятся здесь на сцене. И пользуясь случаем хочу представить своих спортсменов. Шевчук Олег, я докатный призер чемпионата Украины по боксерской борьбе, буквально месяц назад. В Еупоторе он занял два призовых места, две золотые медали. Вот его. Вот его. Да, пожалуйста. Так, значит, вы хотите, чтобы я вручил, да? Так, хорошо. Мы вручаем вам этот диплом. И вам, да? Вручаем ей медаль, правильно? Пусть Бог вам помогает, чтобы вы еще больше достигали цели. Чтобы Бог еще больше укрепил вас. Чтобы Бог дал вам силы еще больше в тренуваннях. И самое главное, чтобы Божья защита, охрана и мудрость Божья всегда покрывала вас. И мы сегодня вручаем этот диплом. вам. Еще кому? Это медалист, да? Ну давайте похлопаем еще раз. Слава Богу. Вручаем вам еще диплом и медаль. Пусть Бог вам помогает в ваших достижениях. И среди нас есть две девочки. Лебедева Аня. Она заняла первое место по легкой атлетике в чемпионате области по верху Тоже ее витает. Также хочу Пользуясь случаем поздравить шпаткистку Маша, она тоже стала чемпионкой области по легкой атлетике и заняла первое призовое место. И пользуясь случаем хочу также озвучить, у нас есть Макаревич Богдан. В 2010 году он стал призером Кубка Украины по плаванию за шесть месяцев выполнил первый взрослый разряд. Всем большое спасибо. Я хотел чтобы мы помолились, да? Давайте мы помолимся за наших... А давайте, чтобы вы постояли. Можно? Чтобы вы постояли, если вы не против. Можно? Давайте мы за них помолимся. Давайте протянем руки, чтобы Бог их исцелил. Правильно? Щоб Бог восстановив їхнє здоров'я. Представте, браті, сі, дорогі, друзі, я трошки так скажу, є люди, які здорові і вони жалуються. А ви представте, що є діти, молодіжі, яких проблеми зі здоров'ям, але вони стремляться, вони досягають якихось медалі з в житті. Ви бачите, і вони устремилися. Вони, я думаю, що треба помолитись за них. Давайте помолимося. Господі, ми просимо, щоб Ти благословив їх, щоб Ти ісилив, Господі, їхнє здоров'я, щоб Ти укрепив їхні достіження. Хай Божа благодать, Божа милость буде на них, Твоя защита і Твоя охрана. І за все тобі слава.